стране. Это должно закончиться. Поэтому мы хотим обратиться сегодня к нынешнему президенту, к нынешнему кабинету министров и обратиться к руководству казначейства о том, чтобы они прекратили ручное направление денег, чтобы те обязательства, которые были заложены бюджетом на 2013 год, Мы сегодня здесь собрались представители э, общественности, партии и союз э, спасения Донбасса. Точно так же здесь есть депутаты э, Донецкой, Донецкого района и Ленинского и Синоватского района. Они все скажут еще э, свое слово, но наша задача положить конец этому беспределу. И если мы не будем просто там где-то сидеть, э, знаете, на кухне друг другу говорить, а если мы будем выходить, даже пускай небольшим количеством, но мы будем говорить правду, то правда, она все равно победит в конечном итоге. Конечно, все происходит с нашего молчаливого согласия. Я сегодня слышал, здесь люди говорят, а почему вы вышли поддерживать, как бы, э, это же ведь, э, как бы, на руку власти, чтобы исполнялись. Да мы живем в этой области, мы живем в этих городах, мы дышим этим воздухом, и мы не дополучаем наши школы, наши дети, наши бюджеты, они недополучают тех денег, больницы недополучают. В конечном итоге это страдает не власть, а это страдаем мы что здесь собрались те люди, которым не безразлично то, что происходит у нас в городах, в нашей Донецкой области. Мы пришли осудить действия нынешней власти в лице руководителя казначейства, в лице мы обращаемся к губернатору, мы обращаемся к премьер-министру, к премьер президенту, что хватит обворовывать народ. Спасибо.